Я Муха Олег Петрович с Национальной гвардии приехал в отпуск 17.03.2015 года случилось ДТП здесь на перекрестке. Меня подрезал Новицкий, э, не помню, это не помню, подрезал меня на перекрестке, когда я поворачивал налево при включенном повороте. Случай, ну, решил, хотел решить нормально, он сказал, что я попал на деньги, на деньги потому что эта машина э, государственная, что он оставляет? ДТП э, виноват депутат Новицкий, он совершил маневр неправильно, он обгонял меня на перехрестке. Дело передано в суд, я надеюсь, справедливо суда, чтобы это...